Наших мам надо поздравлять более торжественно. Мамочка! Кашку-то успел сварить! Мамочка! Тут
Ну что же получается? Быть мамой – это быть волшебницей? Все на свете, помни, он и не успел.
вас таким мудрым, таким умным, таким волшебным, с таким нежным праздником. Желаем вам всего-всего самого доброго. Я свяжу себе жизнь из пушистых махеровых ниток. Я свяжу тебе жизнь, а потом налегке подарю. Я свяжу тебе жизнь, чтоб по боли и счастье молитвы поздравление счастья твоей бесконечной любви. Я свяжу тебя жизнью из ярких меланжевых ниток. Я свяжу тебя жизнь, а потом от души подарю, где я нитки беру, никому никогда не признаюсь, чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою. Thank you.
словно делят жизнь мою поровну. Давит сердце мне боль отчаянья, и душа в огне, и страдания. Отчего вокруг только боль и стон, не по мне звенит колокольный звон. На краю стою и душой молю, иль возьми, Господь, эту жизнь мою, иль даруй, Господь, мне прозрение, отчего живу во смирении, и врагам моим, и судьбе назло, ты даруй, Господь, хоть одно. Ты укрой меня в море ярости. Слушай, слушай, брат, не забудь, сестра, не гаси огонь своего костра. И в любой беде, что бы ни было, не клонись судьбе, словно идолу. Пусть кружат враги, будто вороны, разбросает их во все стороны. Цвет моей любви, сила верности, на
наши победители. Субтитры сделал DimaTorzok.
Сейчас мы познакомимся с несколькими данными людьми. Мы не смотрим на свой разум. Танец будет казаться вам довольно интересным. Thank you.
Ночь, как мне кажется,
С вами были ваши любимые, талантливые дети. Спасибо вам!